Семь приветеров de la Всем pradera. приветики! Это мы показали то, что мы готовили сегодня. У нас такие вот наггетсы. Покажи, пожалуйста. Покажи, пожалуйста. Спрингроллы. Вот они. Муж готовил бургер. И сосиски накупили. Вот эти, которые Бургер немецкие. с blue cheese. Finish. С голубым сыром. С голубым сыром. And egg boy. О, папасито барс. Ein bisschen ketchup. Я забыла, что надо снимать эти самые. Listen, they say that you eat the burger like this for the liquid to go down and not out. And the liquid will go in this pad. Говорят, что нужно так есть бургер вверх ногами, чтобы весь сок шел в Lower. булочку. Супер вкусно. Let's hear about this. Ну что, муж любимый, на какие вопросики ты сегодня хотел бы ответить? Те, которые ты мне отправил в WhatsApp? The last one, or? This is nice. Done. Даша Романова, самая лучшая пара мукбангеров. Если можно, привет от вас. Муж крутой, долгая и счастливая жизнь, совместно счастливой жизни вам. Даша, тебе приветик. Даша, приветик, it's my guapa. You can check also from today. One girl say if we can say hello to her and the kid. What from here you want to answer? I'm searching. Can you fucking stop? Well, I'm searching. I can't. I hot. I want to kill you, really. You are filming or you are just sitting? I don't understand. I'm filming. Just check. This is what happened. I send you the things, but you... And this is what happened. That you don't know what I send you. Loba, because you send these messages to me 1 or 2 weeks ago. Loba, 3 weeks... 2 days ago. Okay? But you need something in your head. And? You need help in your brain. She is a little bit, how you say, crazy. And Олеся Приходько. Привет. Когда смотрю вас, просто привет, кайфую. Приветики, Олеся. Тебе приветик. Передайте, пожалуйста, привет. Вопрос. Если вам можно было бы выбрать любую суперспособность, то какую бы вы выбрали? If you would be able to choose any superpower, what superpower would you choose? Invisibility. Невидимо. Невид... 100%. Невидимость. А я? You? Наверное... Читать чужие мысли. I would read mind of people. For what? When you go somewhere, job interview, whatever, or you are in class, you are doing exam, you hear everybody's thoughts and you are doing everything first, you go to whatever meeting because you already pick invisibility. What can I do? But you have superpowers, you don't need to go to class or anything. Yes, I want to so live you, normal life like a superhero. Like a Dumbler hero. Я бы хотела, если бы у меня была бы супергеройская жизнь, нормальная жизнь, но чтобы я в этой нормальной жизни использовала свои способности.
Все сделала сама. Супер палетошка. Марина Мамилова, тебе приветик. Маринский, приветик, цвапа. Как всегда, все на высоте. Молодечики. As always, everything is on top. Good job. Вопросики. Хотела бы... Как бы хотели назвать детишек? How would you call our kids? Я не знаю. Ты знаешь? Что значит, я не знаю? Вот. Я не знаю. Because we was talking with you before. But я не знаю. Myself. I don't care. Он не знает. А я бы хотела бы двойное имя, если был бы у меня, была бы у меня девочка. Очень хочу девочку. Я бы назвала бы Анна София или София Евгения. Мне очень нравится. No. Not gonna happen. Дальше. Нормально ли, если жена зарабатывает больше мужа? Is it okay that when woman earns more money than a man? Like in a relationship, in a marriage? For me, doesn't really matter. Ему все равно. I think if she's smarter, if she's more knowledge, everything, she should get more than the man. Если она умнее, если у нее много больше опыта, знаний. Can I say something? Почему бы ей не и не зарабатывать больше денег? There is a lot of women that are 100 times better than men. Why they cannot get more money, you know? Много вообще женщин, которые в 100 раз лучше, чем мужчины. Поэтому они могут больше получать. But she asked you in the relationship, like, would you feel okay if I would get more money? I say yes. If you, if, why not, if you are knowing more than me? I mean, what can I do? Like, it wouldn't... No, I mean that, like... I understand, and I say that sometimes you cannot... I can... Maybe I cannot do more, you know, to get more money. Yeah. Sometimes you are smarter, you are everything. What I go to my boss, I say, hey, give me more money, I'm man. It's very hot. What you just said? I mean, because I lost where I stopped repeating. Oh, repeating. That I cannot go to my boss and say, my wife. This I remember. Он не может, он говорит, я же не могу пойти к моему начальнику и сказать ему, эй, я мужчина, я должен получать больше. Ну, типа, the one who deserved gets more. Тот, кто заслуживает, получает больше. But would you feel comfortable with the woman like this? Yeah, I will feel so happy that my wife is. Он был бы счастлив, если бы его жена много зарабатывала. Я так не считаю. But so hot. Mm-hmm. But the attitude of my mom should earn more than me. I think that's not correct. I think first you should... Он думает, что мужчина должен зарабатывать больше. Потому что он мужчина, это неправильно. Because you are focusing your life to the other person. Ты фокусируешь свою жизнь на жизнь другого человека. And you are losing your time there because. И ты теряешь свое время там. Focus on yourself. Сфокусируйся на себе. Then when you achieve your goal. И тогда, когда ты достигнешь своей цели. Then you try to help your partner to get everything that he wants. Потом постараешься помочь своему партнеру. Получить все, что он захочет. You know what I think? I think everyone understands that this is what you think.
Он сказал, что это то, о чем я думаю. Я сказала, наверное, уже поняли люди, что это то, о чем ты думаешь. Я, во-первых, не считаю что женщина должна зарабатывать меньше мужчины. Я считаю, это позволимо, когда женщина зарабатывает меньше мужчин. У нас было время, когда я зарабатывала больше, бывало время, когда он зарабатывал больше. То есть, ну, но, блин, я считаю, да, что мужчина должен быть сильнее женщины, что ли, финансово. Но и женщина не должна тоже уступать, скажем так. Я бы я бы не чувствовала себя комфортно, если бы у меня не было бы там своих каких-то денег, да? I wouldn't feel comfortable if I wouldn't have my own income. Какой my burger? По-русски. Where? With, yes. Расскажи смешную историю, связанную с Хавьером. She asked me to tell funny story with you. What do you think? I don't know. Ну, я не знаю. Во-первых, вспомнила. How they throw water on you. Oh my god, yes, this is very good. Ну, это я там, меня не было там. Короче, прикол. У нас было крещение. У нас прямо под домом родник. И туда всегда приезжает батюшка на крещение и светит воду светит, и вот это вот брызгает постоянно на людей. Они выстраиваются. Минус 20. Реально минус 20. Хавьер пошел по воду с бабулей, я дома. Проходит время, приходит Хавьер. Нет, не приходит. Отправляет мне сообщение в WhatsApp, фото. И у него, он просто вот такой вот весь вот такой вот в замерзшей воде, на усах льдинки, на ресницах льдинки, все в замерзшей воде. И я так, и на куртке, поняли, все в белом. И он приходит и говорит, мы с твоей бабулей пошли набирать воду, и потом она попросила остановиться, а мама бабули же не знает английский язык, а он не знает русский. Она попросила остановиться. Yes, my grandmother asked you to stop and wait a little bit, and the guy came and threw water on you. Yes, yes. Батюшка к нему подошел и облил его. I got purified. Purified. What? Меня посвятили, он сказал. So cold, really. Было очень холодно. Но ржачно, бабуля ржала. And he threw to me more than everyone. И он на него больше, чем на всех. Spaniard, I throw everything. Вылил больше, чем на всех. Марина, спасибо за вопросики. Спасибо, Маринишки. Екатерина Рябкова. Тебе приветик. Приветик, Катерина. Катерина. Приятная пара, Анютка, красотка. Спасибо большое. Nice couple. Anna is beautiful. Anna, you are beautiful. Very beautiful. Вопросики. Смогли бы усыновить или удочерить ребенка с детского дома? If we would be able to adopt kid from... Why not? Yes. If we cannot have kids, no? Да. Если у нас, не дай бог, конечно, мы не сможем иметь детей. I mean, if I have kids, I prefer to have my kid, yes. Если можно. But if not, obviously. Было бы, конечно, лучше, чтобы были, ну, типа, мы сами сделали этих детей. And if we would have a lot of money and... И если бы у нас, кстати, да, если бы было много бы денег, почему бы нет? And I don't. И второй вопрос. Как я поняла из предыдущих роликов, вы уже говорите о детках. Сколько деток планируете? Какого пола хотели бы? Все понятно, что пол не выбирают, но просто пофантазируйте. И раз уже зашел вопрос о детях, какие имена нравятся? Еще вопросик. Вы ревнивая или ревнив ли ваш муж? Еще вопросик.
As she understood from our last videos, we are already talking about kids, and she would like to know how many kids we want, what gender it would be. She understands that the gender you cannot choose, but just think about it. As we already are talking about kids, what names you like, and another question, if you are jealous and if your husband is jealous. Kids? I think two. Javieru хотелось бы двоих детей. Chica de la pradera. Девочку. Y chico pajarín. Y мальчика. Why? Почему? Because. Потому что. Boy will protect the girl, and girl will be very beautiful мальчик like будет, mother. Мальчик будет защищать девочку, а девочка будет красивая как мама. But I teach them. Но я их буду учить. Not easy, little bit out. Вообще без проблем. She very much flirting in the, when she this was is young. My peace song. But you have also. But I want to finish mine. Very much flirting when she was young with everyone. Okay. Correct, my love. Когда я была очень молодая, я флиртовала с многими мужчинами. И что? Флиртовала мужчина. Yes? Mm-hmm. You? But you just said that you was флиртовала мужчина. В том видео он у нас был флиртовой машиной. Сейчас я. Прикольные, кстати, штуки. You like? Угу. I'm jealous. I was very much. Wait. Names? Names we already said to them. На имена уже ответили. А я, кстати, отвечала на этот вопрос еще в прошлом видео, на то, сколько детей и так далее. Вы ревнивая или ревнив ваш муж? If you are jealous. I was very much before. Раньше очень ревнивый был. She was so beautiful, I have to be jealous at the start. Я была очень красивая, и ему нужно было быть ревнивым изначально. And you was very far. Я была очень далеко. But you know that I have a theory, and it's that when someone is jealous, у него есть теория. Если кто-то ревнивый, it's because he is able, is he can do it, you know, he is thinking of doing it. Потому что он мог бы это сделать, то есть изменить. And you? Very jealous with my friends. Я бы не сказал. Вы знаете что? Я вам расскажу в следующем видео, какие у него подружки хорошие. Есть девочки, которых не то, что я ревную, я просто не уважаю таких девочек, и я бы не хотела с ними общаться. Я вам расскажу про них. Если интересно, напишите комментарии, пожалуйста, если вам интересно, потому что нам задают очень много вопросов, да, и мы не успеем на них отвечать. I have beautiful friends. What can I do? У меня очень красивые подружки. Что я могу сделать? Очень красиво. I didn't say очень красиво. You say beautiful. And you say очень. Очень is very much. Okay, просто красивые девушки. Очень красиво is you. Очень красиво это я. Ну, заслужил. Литованова. Заслужил, да, заслужил мое прощение. Вообще я не ревнивая. Но если я вижу какое-то отношение к моему мужчине, не такое, как мне хотелось бы, я могу очень сильно обидеть. Мария Волк и Милена. Мария Волк и Милена. Мои красавчики. Приветики. Приветики. Аня и Хавьер, привет. Hello. Приветики. Мукбанг, как всегда, супер. Как недавно сказала Аня, снимайте видео, мне некого смотреть. As I said not long time ago, that you need to film mukbangs because I have nobody to watch. I say this. Uh-huh. And she repeat. Так мне, слава богу, есть кого смотреть, пока вы снимаете.
as I have, thanks God, to watch somebody while you are filming, like she's watching us. Хавьер очень харизматично передает приветы, а ты невероятно аппетитно кушаешь. Хавьер is very charismatical and says nice hellos and you are eating very delicious, Anna. Yes, what can you say? Передайте, пожалуйста, привет передали, будем очень признательны, пожалуйста. Мои вопросы. Есть ли у тебя, Аня, одежда от мировых брендов и как ты считаешь, целесообразно ли тратить деньги на дорогие шмотки? Заранее спасибо. About brands, and if you think that this is worth it to spend such money to such clothes. Before I like when I was young. Раньше, когда я был молодой. Okay, not young I'm now, but like 6 years ago, something like this when I left Spain. 6 лет назад, когда он покинул Испанию. I was all the time thinking of brands, Tommy Hilfiger, думал всегда о брендах. Then Gucci, I wanted. Хотел. But then now I'm like, this is so a waste of money because no one. Сейчас я считаю, что это пустая трата денег. Only people with some kind of like, I don't know, problem or whatever will treat you different because you have brands. Только люди, у которых какие-то проблемы, будут тебя по-другому воспринимать и по-другому с тобой себя вести, если ты будешь в брендах. А не в обычной одежде. When you are young, obviously you look когда at ты the молодой, other... тебе всегда хочется смотреть на других. And say, oh, he's wearing something without brand, and this guy is so rich, he's wearing brands or whatever. И говорить о людях тех, кто богатые и одевается богато, и тот на тех, у кого нету денег на бренды. But it means really nothing. How? Означает абсолютно ничего. It's better to be good here and here than to have лучше быть money, здесь и тут, really, чем and brands and... чем иметь деньги и бренды. But she no, она likes very much brands and she's wasting all my money in this. What? You just say to my boss, say to my amigos what I said. Не зли меня, okay? I pay you for translate. А я хочу бренды и трачу все его деньги. Постскриптом. Деньги я его на бренды не трачу. Это раз, два. What you said? Еще что он мне платит за перевод. Вы поняли? Вырастила. Понялась. I want one more. Почему нет? Да, мне нравятся бренды, но... But also, baby, because you didn't have such brands before, no? Or what? Мне нравятся бренды, но я абсолютно нормально к этому отношусь. Если я... Иду, здесь есть магазины с большими скидками, и можно хорошие бренды за нормальные деньги купить. Я считаю, что, причем, вы, чтобы вы просто думали, я купила себе юбку от Gant за 40 евро. Вот эту футболку Calvin Klein, сколько мы купили? Little, 12. 12 евро. Я, естественно, я не смотрю на бренды, которые из дерьма полнейшего сделаны и продаются за большие деньги. Я смотрю на бренды, там, где качество хорошее, ткани, чтобы приятная кожа была и, ну, долго носилась. Почему нет, если оно качественное? Но, например, у меня есть обувь от Fendi. Это подарок. Но я не думаю себе, я купила себе Boss от jacket. Fendi. А, у меня тоже подарок. Boss плащ, пальто. Типа как осеннее, поняли? Что еще? Не помню, честно, не скажу. How you toast this, my lord. Delicious. А у Хавьера много брендов, да? Ralph Lauren, very much. Ralph Lauren много очень. I like very much Ralph Lauren, but Ralph Lauren not very expensive. I mean, 100-200 euro, but... 100-200 евро. Ну, вот сейчас мы ему купили... Not like Gucci 5-6, нет. Crazy. Gucci всякие у нас, такие вот такого нет. Что мы? What else you have? DC. Джизи обувь.
Вы знаете, я тебе скажу. Если... У меня, кстати, есть Dyson. Мне тоже подарили. Я считаю, что если у тебя денег, как говорится, граблями греби, что бы нет, купить себе брендов. Но если у тебя денег нет, ты тратишь половину своей зарплаты на какую-то шмотку, я считаю, это ненормально. Очень вкусно. Очень вкусно, да. Всем большое спасибо, что сегодня были с нами. Всем большое спасибо. Подписываемся. Спасибо, Василя. Что ты мне только что с волосами сделал? Спасибо. What you did with my hairs. Next. Это, кстати, я его подстригла. Всем спасибо. Всем привет. Пока.